Иван Михайлович, всего как боевой офицер. Здравствуйте, Иван Михайлович. Иван Михайлович, рад приветствовать вас. Здравствуйте. С наступающим великим праздником. Спасибо. Поздравить Ивана Михайловича с праздником Победы в Великой Отечественной войне направилась целая делегация во главе с начальником Главного управления МЧС России по Брянской области Вадимом Уваркиным. Встречает ветеран гостей лично и, как положено, в парадной форме, бодро и с улыбкой на лице. И несмотря на то, что день у Ивана Михайловича и без того насыщенный, хозяин Хозяин рад дорогим гостям. Все же свои люди. Как-никак полвека отдал работе в пожарной охране. Дома у ветерана за столом звучали рассказы о годах войны, перипетиях жизни и, конечно же, троекратное ура. Кстати, не только Иван Михайлович, но и сам его дом хранит память прожитых лет. Множество фотографий на стенах раскрывают нам страницы жизни ветерана. Гости пришли не с пустыми руками. От главного управления, ветеранской организации, женсовета регионального МЧС Ивану Михайловичу и Ивкину вручили подарки. Кроме того, Брянское региональное отделение Всероссийского добровольного пожарного общества – установила семье ветерана пожарный автоматический датчик. Устройство предупредит домочадцев специальным сигналом в случае задымления помещений. Канун Дня Великой Победы, было, нами было решено провести акцию «Установи автоматический пожарный датчик». Что подразумевает собой эта акция? Мы устанавливаем бесплатно ветеранам войны, ветеранам пожарной охраны, вообще инвалидам и многодетным семьям автоматические датчики, пожарной безопасности. В завершении встречи ветеран дал напутствие молодому поколению. Самое главное – позаботиться о себе. Любым путем заниматься спортом. Кто бы ни был, пожилой, молодой, какой бы ни был. И бегать, и прыгать, и танцевать, и что хотите. Я на лыжах прекрасно ходил, я прыгал хорошо, плавал прекрасно в реке. Это мне приходилось во время войны. Очень важно, чтобы быть здоровым, крепким, выносливым человеком. Андрей Мамошин, Евгений Седачев. События. Брянск.